А чего так дорого? Я бы такое сделал 1000 за 20. Ну, дорогу осилит идущий, но попытаюсь объяснить. Сушка слэба в камере 20 тысяч за кубометр. Умножаем на 2 сразу, потому что просушиваем 2 раза, потому что в противном случае из-за высокой влажности древесины все изделие просто развалится. Эпоксидная смола. Например, на такой столик с такими размерами нужна в количестве 40 литров. Вот так вот. Под столе себя, конечно, тоже не сделает. Расходники, ну, не израсходуются, естественно, но такого уж не бывает. Вот. Но самый огромный труд, все вышеперечисленное, превратить во что-то качественное и одновременно безумно красивое. Удачи всем желающим сделать подешевле.